Вчера к нам поступил щенок Шпица, 4-месячный, зовут его Фифа, хотя некоторые наши сотрудники после, видимо, пережитого летом чемпионата мира называют ее Фифа. Но у Фифы грустная история, потому что в течение более чем месяца ее не удавалось вылечить от кашля. Были приступы, периодически довольно-таки серьезные, все равно, конечно, это доставляет ей дискомфорт, поэтому и продолжили поиски причин нашего кашля. Сухой кашель, и в конце, когда приступ кончается, как отхаркивание какое-то. Мы прошли курс антибиотиков, проставили курс еще и уколов, но результатов не получили, поэтому обратились в эту клинику. Мы сегодня провели расширенное обследование, сделали трахеоскопию и взяли образец смывов из бронхов для того, чтобы выяснить, в чем же причина. Это оказались паразиты, круглые гельминты, которые мигрируют через легкие и вызывают кашель. В том и сложность, что кашель, вызванный гельминтами, то есть глистами, вызванный вирусами или вызванный сердечной недостаточностью, внешне никак не отличается, поэтому всегда нужна диагностика, чтобы установить истинную причину. По результатам бронхоскопии в мокроте были обнаружены нематоды, это круглые гельминты. Следует обработать от паразитов 3-кратно с интервалом в 4 недели. Спасибо большое. Мы назначим Фифе лечение. 1 раз в месяц ее будут обрабатывать специальным препаратом, и очень неплохие шансы у нее выздороветь. Учитывая возраст и сезон, скорее всего, Фифа заразилась внутриутробно от своей матери. Но также заражение может произойти через контакт с инфицированной почвой или с инфицированными фекалиями больных животных. Каждую собаку, каждую кошку, даже если она живет только в квартире, на протяжении всей жизни регулярно нужно обрабатывать от наружных и внутренних паразитов. Потому что некоторые из них, в том числе, опасны для человека и особенно для детей.